Привет, дорогие друзья, на канале Варигейм. И сегодня я играю в игру Roblox симулятор животных. И, ребятушки, смотрите, гид, окейушки. Кто может убить ПЖ мне? В смысле? Не понял. Выберите животное здесь. Ага, получается, можно выбрать животное. Окей, я буду собакой. Какой собакой? Один вопрос. Белый буду собакой. Вот, ребятушки, я белая собака. Хорошо. Оба-на. Да. Так, ребятушки, меня тут, получается... Что, прикончили? Меня тут, получается, прикончили. В смысле на меня прыгают? Ребят, короче говоря, на меня прыгают. Я тут прыгаю бесконечно. Что-то у меня какой-то тут глюк. Что со мной, ребятушки? Я не поняла. Я не поняла. Что может такой вот маленький пингвинчик сделать такой вот большой собаке? В смысле, это он мне сделал? Или я ему? Не понял. Короче говоря, ребятушки, я тут прыгаю без конца. Что со мной? Я не поняла. Я не поняла. Что-то прыгаю, прыгаю и прыгаю. Да сколько уже можно прыгать? Может, я сейчас буду... В смысле, тут плавать можно, ребятушки? Я не знаю. Ладно, давайте так будем дальше. Прыгать. Ага, ага. Так, ну тут типа домик на дереве, да? Понятненько. И что тут? Фонарик. А мне тоже есть фонарь, во. Так, ну тут уже ночь наступила. Мне нужен этот фонарик. Ладненько, пойду дальше. О, что это? Это что, пещера? Пещера полная ловушек. Ладненько, пойду сюда. Да блин, а почему? Почему я прыгаю все время? Не надо отдыха. О. Ладненько, ребятушки, посмотрим. О, что там? Его можно победить. Кто это? Это мальчик какой-то тут? Я его буду побеждать, побеждать, побеждать. Вот, держи, держи тебя. Вот тебе, вот тебе. Во. Сейчас тебе минус 30, окейшки. Так, ща. А кто это вообще? Я не поняла. Я не поняла.
Минус 30 хпшечек. Ребята, он что, неубиваемый? А я его убью. И он что, еще восстанавливается? Да блин, я убегу. Я от тебя убегу. Я тоже вот биться могу. Ты не думай. Вот тебе, вот, можешь тонуть. Пока. Ты кто, зомби или кто? Я тебя не знаю и приставать не буду, во. Ты за мной, надеюсь, не плывешь? Ладненько. В смысле, имя? Сне. Яснешь. Типа, что? Сне. Жинка. Все. Отправить. Ладненько, ребятушки, бежим дальше. Ребят, мне кажется, мне надо выйти. Так, а ты кто? Кто ты, если не секрет? Ладно, походу секрет. Ладненько, дальше бежим. А там что, зима получается? Нет. А это что такое? Выбросите. Ладно уж. Походу там зима уже начинается. Яблочко, спасибо. А тут получается уже снег. Угу. Ясно, ясно. Да блин, не хочу поплавать, я прыгаю. Так, ребятушки, ну понятно. А, я сейчас выберу кого-нибудь поменьше. А, на меня вот идите, вот на меня идите. Блин, а меня побили. Что я так бесконечно прыгаю, ребятушки? Я не поняла, ладненько, ребятушки. Обзорчик, по-моему, удался. И, кстати, Тоня, поздравляю, ты теперь одна из нас. Во. Ладненько, ну а видео подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. И всем пока-пока.